Ребята, девчата, всем привет! Информация для владельцев десятых-двадцатых приусов. Когда двигатель запускается, и вы слышите стук, и он потом пропадает сразу почти, то это проблема в диске сцепления. Вот, есть у нас диск сцепления от 20-го приуса, и у него, видите, одна сторона смещена относительно другой, и он находится не по центру. Из-за этого, когда он запускается, он в этой пластиковой втулке болтается и издает стук, но потом оно пропадает, когда он там отцентруется. Вот здесь виднее будет проблема. И это уже другой приус приехал. Это довольно-таки частая проблема. Мы постоянно, если видим вот такое, меняем этот диск. А сюда мы ставим аквамотор, в этот приус.